ребята, начинаем занятие с ходьбы на месте. Выпрямитесь, шагом марш! Подтягивание. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Потянитесь. Опустите голову. Вдохните. Выдохните. И последний раз. Потянитесь. Опустите руки. Левую ногу вперед поднять. Опустить. Правую. Опустить. Присесть. Встать. Присесть. Встать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Руки вперед на пояс, вперед на пояс. Левую ногу поднять, опустить, правую, опустить, присесть, встать, присесть, встать. Достаточно. Руки на пояс. Делаем 2 прыжка на левой ноге, 2 на правой. Внимание! Начали! Шагом марш!
Всем таблицу умножением без ошибок надо знать. Делать правильно сложением и делить и вычитать. Сколько будет 6 6? 36. Сколько будет 6 7? 37. Будет ровно 42.
старания и труда не станешь умным никогда. Без конца зубрить таблицу, на вопросы отвечать, все учиться и учиться. А когда же отдыхать? Вот, когда ты будешь знать, сколько будет 5 5? 25. Сколько будет 5 6? 26! Его ответ прошу учесть. Не потерпим мы лентяя, это ты имей в виду. Я исправлюсь, обещаю, больше вас не подведу. Будешь вовремя вставать. Конечно! Будешь дома помогать. А как же? Лень, забудешь ли свою? Я же слово вам даю. А над лентяями, друзья, сама смеяться буду я. И скажу я лежи боком, чтоб колов не получать. Надо в классе на уроках даром время не терять. Правильно. Каждым часом дорожить, с арифметикой дружить, без подсказок отвечать на 4 и на 5. Правильно. За всех ребят болеть готов ваш верный друг Олег Попов. Правильно! Ха-ха-ха-ха!